Дождь стучал по окнам высотного офиса. Словно пытался напомнить о чем-то забытом. В этом году день рождения директора крупной корпорации пришелся на хмурый, промозглый день. Как и обычно, он планировал провести его в одиночестве, прячась за кипами документов и деловыми звонками. На календаре была красная отметка, но никто в офисе, казалось, не обратил внимания. Все шло своим привычным чередом. Сотрудники торопились по делам. Секретари приносили папки с бумагами, а сам он сидел за огромным дубовым столом, будто за крепостной стеной. С каждым годом он все больше привыкал к мысли, что одиночество стало его постоянным спутником. Но в этот дождливый день все изменилось. Когда он, устав, подошел к окну, чтобы на мгновение отдохнуть от бесконечных цифр и планов, дверь кабинета вдруг приоткрылась. На пороге стояла маленькая девочка в розовом платье. В руках она держала маленький бумажный стаканчик, в котором лежал скромный кекс с одной свечкой. «Я оставила для вас кусочек торта. Мистер», — сказала она тихо, но уверенно, глядя прямо ему в глаза. Эти слова прозвучали неожиданно, словно свет прорезал тьму. Мужчина замер. Он, привыкший к холодным переговорам и строгим отчетам, вдруг почувствовал, как в груди что-то дрогнуло. «Для меня?» — спросил он, и голос его прозвучал иначе, мягче. Девочка кивнула и протянула кекс. Сначала он не решался взять, словно боялся, что этот жест исчезнет, как мираж. Но, наконец, протянул руку. Теплый, сладкий запах ванили и шоколада ударил в нос. И в тот миг он понял, это не просто угощение. Это напоминание о простых человеческих радостях, которые он так давно потерял. Он улыбнулся, искренне, впервые за долгое время. В глазах его появилась влага, не от дождя за окном, от неожиданного тепла, которое наполнило сердце. «Спасибо, малышка», — сказал он, стараясь держать дрожь в голосе. Девочка счастливо улыбнулась, будто ее маленький поступок был самым важным делом в мире. И, возможно, так оно и было. В тот день директор понял, не богатство, не власть и не успехи делают человека по-настоящему счастливым. Иногда достаточно маленького кекса и добрых слов, чтобы изменить целую жизнь. И пока дождь все так же барабанил по стеклу, он уже чувствовал себя не одиноким, ведь рядом с ним был свет, подаренный детским сердцем.